Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Карамар 12. Сегодня я поиграю в игру под названием... Забыл название. Все, и сразу... Нечаянно. Нет! Рекламка. Во! Старт. Перфект. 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 О, как же люблю этот бонус! Как люблю этот бонус! Ладшер. Next level. И... Опа, нужно будет скин себе купить. Ну-ка, покупаем. Все. Скин купим себе. Какой-то, может быть. Напишите, короче, в комментариях, какой мне скин взять. То я не знаю. Везем какую. Давайте, пишите. Я пока тут ничего не буду покупать. Давайте. Так-то старт. Ах ты ж. Вот. Все. Тут уже нельзя. Ну ладно. Так. Фух. Next level. Так, то стart. Yeah. Yeah. Next level. Yeah. А теперь дали бонус. Ты думаешь, что мне не дают бонус? Вот дали. Наконец-то дали бонус. Старт. Ладно. Перфект. Который старт.
А, извините, что молчу. Просто уже гейм овер. Level completed. Yeah. О. Ну, Соникс. А. Next level. Видели это? Вы видели это? Да. Yeah. Watch it. Next level. Ладно, ребят, такой сегодня был выпуск. Вы были на канале Крамар 12. Всем удачи, всем пока. Пока, я говорю.